Тарам-та-там, тарам-та-там. Тики-тики-тики-тики-тики-рам-там-там. Танец белого лебедя надо исполнить, чтобы тебе что-то попалось. Колдуй баба, колдуй дед, колдуй серенький медведь. Ну не знаю. Смотри в лунку. Наживку В одень. лунку смотри. Горит бляха огнем. Наживку надень. Надень наживку на крючок. Да. Сезон будет, я тебе советую просто. Мне скажут, что ты поймал на наживку. Ладно. А знаете еще секрет какой? Когда я ультрафиолетом прошелся, надо определенное время, чтобы она подостыла. Ни хрена себе, блядь, ты смотри, работает, блядь, а? Чтобы она подостыла. Блядь, то бишь, точно у меня был- рыбак, блядь, а? Чтобы был нежный цвет. Не резкий вот этот, когда я зарядил, а нежный. И вот тогда она начинает выпуливать по форели просто бешено. Вот форелька опять. Да, я вижу. Правда работает. Без базара, бляха. Согласен, верю. Халява, которую Верю. я с рыбы снял. Мало того, что я ее с рыбы снял. Ты это, мушку с блесной, Серега, не забудь. Сырный запах был. А я выше работаю, Ген. Я тогда от дна выше работаю. Где-то сантиметров 30 точно. Я окуня также начинаю сверху ловить. Я никогда со дна его не ловлю. Активный окунь он берет в середине подо льдом. Блядь. А со дна это так. Экземпляры. Крупные только. Да, мы тут лед подзакидали чуть-чуть. Ну, даже, наверное, чуть больше, чем там, да? Чуть-чуть. Мешок доставать, блядь, другой. Да не, влезет, наверное. А завязывать чем? А без вязки так поставить, да пусть стоит. Потом есть... А вот, здесь был еще там. помнишь, я тебе говорил, Серег? Ух ты, Горит хороший. красавчик, Яныч, молодец. Блядь. Помнишь, я тебе говорил, что у меня эти литровые шарики сверхнакопительные? Ага. Вот их сейчас на крючок. Блин, у меня, наверное, тоже светокамера. Бомба. А вот это будет работать. Икра, крючок, шарики будут работать по-любому. Бомба. Вон они у меня лежат. Согласен, согласен. Морозить начинает. Солнце спряталось и все. Солнце вышло, все, сейчас педалит. Я тебе одну Бога молю, чтобы медведь в дом не залез, блядь. Я там был последний 28 августа мы с ним были. А сегодня уже, блядь, скоро декабрь, блядь. В на охоте даже в дом не заезжал. Там трава пропала, сделать нехер, блядь. Только весной гуся осталось. Вот Раньше смотрите, был гусь, осенью утка при была такие- охотнина. При такой рыбалке ставить скорпиона, это дурдом, блядь. Это, он у тебя постоянно будет работать у меня. Постоянно вообще. То, что ты стоишь, но постоянно будет. И постоянно на него ловить. Это не спортивная рыбалка. Цепляй и попёр, елки-палки, мы будем посмотреть, облизываться. Нет, ну ладно, хорошо, сделаем время, но по мне, так, допустим, это не спортивная рыбалка. Почему? Так Нет, надо- ты сначала покажи, как она работает. Показать. У меня есть, где я показывал уже людям. Ну, в Нет, смысле, мы-то Но. не видали. Регион на Нет, регион, Саш, не Ух ты, действует. Бля, хорошая, хорошая. хорошая, блядь. Есть у меня видео, где на соревновании, где я вытаскивал. Представляете, я приехал на водоем, один со скорпионами, больше ни у кого не было. Я один ловил. Просто один. Все охеревали. Это на белой даче. Есть видео на белой даче. А что такое белая дача? Это спортивный водоем. Платный? Платник? GoPro стоп видео. Так, ну что, друзья, поклевки прекратились. Рыба начала просто царапаться. Тырк-тырк-пырк-пырк. Пырк-пырк-тырк-тырк. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, 11, Немножко на другом месте тоже надергали. Сергей сказал, что в принципе это нормально для начала. Вулкан дымит, горы блестят, солнышко садится. Давай, давай.
Ну а нам, пора, друзья, Бля. ехать в избу, потому что... Опа, она! Тру-та-та! Тру-та-та! Вот ты, шон де банда, вот это рекорд. Опять 12 тысяч. Вот это рекорд. Опа, ушла. Расти большая, потом поймаем. Да. Бывает и вот это последок. Ну давай напоследок хотя бы что-нибудь стоящее. Сергей сказал, что после захода солнца поклевок нет. Но в принципе оно так и есть. У меня сейчас буквально за 5 Я секунд. всегда, говорит, Гена, говорит, тренер, мать, говорит, ждем вечернего клёва. Я всегда думаю, какой нахуй вечерний клёв? Оп, вот такой вот вечерний клев. Вот такой вот вечерний клев. Ха-ха-ха! Красивый вечерний клев, друзья, блин. Серега, мы рушим все правила, да? Да вообще не по-честному, блядь. Это не по-камчатски, не по-нашему, блядь. Да, какие-то коми-рыбаки. Это коми-рыбы, вообще не камчатские. Рыбы вообще. Все поломали, блядь. У тебя как людям говорить чего, блядь? Все правила. Все правильно сломали, сейчас все скажу. Сейчас все Красота. молчать только и все. Да. А? Пакеты не надо, ничего не надо, просто ловите. Да. Да. Янцикадан, главное. Вот, у Генки, вот наконец-то, бля, у него Ян Цикадан пошел. Янцикадан. Как словить-то ощущение. Это красота. Крутота. Ну-ка, повторения будет, нет? Просто Некрасивая рыба, конечно, обалденная. ощущение, как борется. Блядь, А- что ты не кинешь, блядь, что ты не вырос, блядь, что ты кинул, блядь. Я бы как был бы два, блядь, хороший бы килограмм бы на 6 самчара. Да. Короче, не такой горбатый. Чтобы палка вот эта загнулась, да? Да. Чтобы моя палка загнулась. Ну не загнется, но руку-то вывернет, блядь. Это было бы красиво. Не, мне кажется, Генку в лунку засосет наполовину, мы его вытаскивать будем. Он же ее не бросит. Вытаскивает, ты, блядь, мелкий тащит, ни хера. Он же ее не бросит, не отпустит, его придется Не. вытаскивать за ноги. Шестерку-то я вытащу. Вот если 60 килограмм попадет, тогда, наверное, нет. Таких нету, блядь. Нету, да? Ну на 25. Таких, это в мае, выйти, блядь, в июне. Вот это. Серега! А, Серега! Донбасский атом работает! Работает, вот. Все работает. Ай, Янцикадан. Ай, Янцикадан. Так. Так. Вот так вот. Саш, я вот читаю, любое слово должно подтверждаться практическим действием. Вот, Ну подтверди. ну вот, нет, я-то вон подтверждаю, что мухой, а ты вот повесь пустой крючок и подтверди, что клюет на пустой крючок. Вот я тогда посмотрю. Крючок. На него просто вешаю одну бисеринку и все. А, уже бисеринка. Но это уже не просто пустой крючок, а крючок с бисеринкой. Ну без перьев, без ничего. а Просто это, водка густая такая, блядь, меня аж тянется, как кисель, блядь. морозец. Саш, покажи, я поверю. Пока ты не покажешь, вот что. Чуть-чуть только лизнуть. Если я тебе опять покажу, что ты тогда делаешь? На колени упадешь? Почему? Я на колени никогда не вставал и никогда не упаду. Это ты бред такой говоришь. Нет, просто я не люблю балаболов. Если человек сказал, человек... говорю, я с тобой должен- больше разговаривать не собираюсь. Если я балабол, я тебя не знаю и разговаривать с тобой больше не хочу. Вот ты сейчас уже дуру Да. гонишь, бля. Все. Я дуру Ну, никогда не гоню. Давайте жить дружно. Ну, Нет, я не понимаю. Ты вот говоришь... Время, блядь, любое слово, что бы я ни сказал, это пиздобольство, блядь. Обосрался раз, ну будь любезен, блядь, уже дальше не обсираться, блядь. Обоссал. Я просто проспорил. Его датлин работает. Я же просто сказал... Дальше работай. Ты вот говоришь, а не делаешь, Саш.
Ты вот, Я знаю, это Так, очень много рыбаков. ребята, жить не трудно. Я- Все, в Ярославской области, по все, Московской нахвалите области. природу, Просто знаю, смотрите природу. которым просто- Это Камчатка, забудьте про Ярославскую область, все. Да нет, принцип у рыбы один. Все. Просто когда человек читает энциклопедии, изучает, это в мозгах у него одно. А Нет, который ты- ни хера ничего не знает, а что ты ему не что-то показываешь? сказали, где-то чего-то, сам где-то чего-то. Нет, я одно не понимаю, почему тогда ты не показываешь это? Вот ты говоришь, а не делаешь. Саш, А потому что я не этот вот, который вот время тратит на это. Да не надо. время тратить. Давайте, ребята. Я понимаю, что Все, я сматывайте удовольствие удочки, ловлю для пизду, все, едем домой, нам ехать еще, блядь, Да. 20 километров. Да. Я удовольствие для себя, как бы. У меня нету времени распыляться вот на это время. Я хочу каждую минуту, секунду подчеркнуть, допустим, вот себе, для души. А ты это черпаешь для того, чтобы показать. Сказать, что вот я такой хороший, Не вот я задерживай могу. руку. Ай, они хорошие. Я обычно что говорю, то и делаю. Ну и я так же. Ну, вот ты сказал, сейчас на пустой крючок ты поймаешь, а не делаешь. Ну потому что нам уезжать. А завтра сделаю. А, ну хорошо. Я специально с собой взял красные крючочки. Одеваешь и спокойно на них фигачишь. На них хорошо очень идет. Я вот, Окунь. Даже плотва ловится, также снизу балансир, сверху крючок пустой. Также на него садится. Я считаю, что на нем, если бисер, одна бисеринка висит, это пустой крючок. Я туда не одеваю ни виброхвост, ни твистер. Ничего не одеваю. пустой крючок это пустой крючок, а крючок с бисером это крючок с бисером. Ну это пустой крючок. С бисером, С бисером. да. Даже без бисера, на красный, просто красный пустой крючок. Не, возможно, почему нет, я же не спорю. Так, Только- это пройдено уже десятилетиями, сколько с мужиками ловлю. Просто в каждом Ну, воде... одинаково. В Якутии начал ловить я с 4 лет, а с 9 уже по горным рекам с отцом. Там просто мушки я вязал всем мужикам, просто всем. Когда на лодке ехали 100 километров от поселка, у меня первому я давал отцу. Он выбирал мушки себе как минимум, там 7-6 штук. Вот, дальше мужики выбирали. А дальше что мне останется? Не то, что я для себя самое лучшее выбирал. Мне это нафиг не надо. Я смотрел, что выбирают мужики. И они все курили, практически все курили. И они обязательно, беломором еще, беломор был всегда, все время. И они обязательно вот эти вот перья прижигали беломором. Если они не прижигали, ни хера они толком не ловили. Вот почему это, хрен знает. Ладно. Тут-то все. Не, но все-таки напоследок красавец выскочил. Выскочил. Так вот А, вы, 17 и вы лет бы назад ходили поднял. и не знали, что делать-то. Вот сколько лет назад? 17 лет назад. 17? Да. Ага. Как он говорит, сказал. Так, что у нас самое красивое на сегодня? Вот такая вот красота, друзья. Я бы так не смог. Вот честно Это- говорю, блядь. Я бы тысячу, Ну, что сказать, друзья? А у нас вот так его, блядь. на- Вот так вот. Вот так вот. вытаскивают. Ну вот. Ну, что еще сказать, друзья? Вы сами все видите. У нас клюет, у нас не клюет. Красота. Вот этих обалденных красавцев. Ну, что еще можно сказать, друзья? Просто нет слов. Вот это, друзья, рыбалка. Вот такая вот, друзья, рыбалка. Я уже счастлив. А этого счастья еще как минимум будет завтра, послезавтра. И после, Пусть. послезавтра, и После, после, послезавтра. да. В общем, друзья, Пока не надоест, короче. рыбалка удалась. Вот этот ландшафт, вот эти горы, вот эта природа, вот эти чистые кристальные реки.
Я думал, я живу в раю, а оказывается, рай на Камчатке. Но все-таки прекрасна матушка Россия, да, Серег? Прекрасно. В каждом Вообще, наша уголке, страна самая лучшая в мире страна. в каждом уголке есть свои красоты, но таких красот, друзья, честно, я еще не видел. Вот это действительно красота. Вот это, вот кругом, вот куда ни глянь, горы, горы, горы. Тут река, кристально чистая река, и есть рыба. Это, друзья, Камчатка. Ну а теперь все, хватит на сегодня. Порыбачили от души. Первый день, как говорится, всегда день заезда комом, я обычно говорю. А у нас с красивым блинчиком получился. Первый блин не комом. И все, на полных парах дуем в избу и будем готовиться к ночлегу. Погнали. Сегодня мы это отметим. Да, Серега? По-любому. Спасибо тебе, Серега. Да не за что. ради бога. Нет, Все, за такую рыбалку не грех махануть. не грех. Так, ну что, поехали, друзья. Собираем урожай этой прекрасной камчатской рыбы. Тан та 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 та. Хариуса здесь, между прочим, не А, хариуса не было, да, здесь? Ну только были поменьше было. Вот, обжорки. Да, здесь. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут поболее. Блин. Чем на первом месте? А? Чем на первом месте? Да, здесь уже, там я один мешок мог, а тут уже чувствуется, что... Блин. Кончилось опять? Да, я думал, что она вино запал. Я не менял. А ты хотел тот пластиковый запихать. Тут мешок. Да я же сказал, что вы что делаете, не получится. Визуально-то видно. Ну глаз рукой наловили, мужики. Да. Охренели, что ли, бля, голову? А вон еще. Ну как-то вот так. Как-то так. Нормально. Итак, друзья, заключительное чаепитие на снегу. Вернее. Развиваются два двигателя этого чудо-агрегата. И хочу показать вам вот эту красоту, которая просто я сам смотрю и не могу не показать ее вам. Смотрим, друзья, и наслаждаемся. Вот она эта красота. Солнца нет, я думаю, сейчас, если приближу, будет, думаю, видно все хорошо. Ой, жалко, что садится батарейка. Надеюсь, я успею доснять. Вот такая вот, друзья, красота. Вот, друзья, это обалденно. Красота, да, вот?
друзья, с Божьей помощью наконец-то нам удалось прибиться к берегу. Доехали. И действительно помог нам в этом только сам Господь Бог. Все хорошо, ничего не подвело, техника отработала. Ецекадан. Все хорошо. Дело осталось, друзья, за малым. Шмотки в избу, растопить печь. И все будет хорошо. Погнали. Сейчас Дорога была трудная, дальняя, опасная. Пару казусов произошло, ничего страшного, нормально. Главное, доехали. Это затопляется, наверное, да, весной? Нет, она вот такое. Здесь сухо всегда. Покуда вода была? Ну, до бровки. Вот так? Ступеньку потерли. Да. Да нет, ступени находят, она больше не поднимает. Не, все-таки по телевизору выглядит другому, вживую по-другому. Да? Да. Блин, у нас тут заебись, везде у нас не было. Янцика- Видишь забитый фонарь? Янцикадан. А, Серег, Ау. а тут и утки, черкаши висят, вот. Кто висит? Утки и черкаши, вот они висят. Нет, они вот здесь висят, вот. А, вон там висят? Вот там они висят, вот А здесь. это, а кто здесь Где висит? натянуты? Сетка. Здесь никуда не висит. Есть лопата? Лопата есть. На деньги висит. Вот лопата. Вот. Право стороны. Вот. Ага. Вот где лопата. Вижу. На. А у меня ноги с лопатой. Вот туда. Ребята, вот море. Поставь пока. Засуди туда. На, держи. Дерево. Я еще пилку перестал, думаю, ну, куда вы здесь не ездили? Ну, избушка здравствуй. Здравствуй, избушечка. Не, ну как, да? В Коми республики гостей еще не было, наверное, да? Кто-то был, блин. Не доходит. Кто-то был. Да, нет. Кто-то в избе был. Люди были, блин. Были? Ну, люди такие, это понятно. Блин, Лопатой? что-то она, блин. Сбоку вот так. Не, вот так. Вот так. Уголочек. Ну, здравствуй, изба. Эх, давненько где не был, блин. Вот топоры, все на месте, блин. Гость. Я знаю, что гость. Сейчас. Смотрим, кто-то был, блин, бумажки туалетной не было. Ну, за 8 заезжали охотники какие-то. Вербу даже поставить. Ты А теперь у Лена нормально мы были, блин, весной? весной. Ага. Весной на гусей, я так как поставила вербу, так и стоит. Все-таки. Да сколько поставим, и спальня на кухне нет. Ну что, будем располагаться. Мы поставим на пол. Ну, Градусник, где у тебя термометр? термометра у меня нету. Нету? И никогда не было. Это мы как люди смотрим, какие-то смотрят, там градусы. А мы тут хуй знаем. Это тапочки и камера, да. Пошел я снег чистить. А я потом дистанцию заведу, поставлю. Пусть она нагревается. Ну что, все дела сделаны. Снег почистили, воду принесли. Готовится ужин. А какой это ужин? Вы, наверное, уже догадались. Вот оно. Вот оно. Ну-ка, Сергей Витальевич, рассказывайте, как это вы делаете? Режем, берем мякишку, почистили, Чешую сняли даже, да? чешую даже сняли, чтобы повкуснее там было. Так порезали И в сковородку. и в сковородку. А там масло. А соль как? А, соль с мукой, да, Да, уже? я уже помешал. Ну, в принципе, так сделать, да. Одну сторону, потом вторую сторону и Так, надо шикардос, да? на рыбу перевернуть. Рюшков, наверное, тоже ошкурить надо, да? Лесков? Да. Если малосолить, можно не шурить. А, как просто порезать и все? Да, я сейчас это скажу на речку, подшурю, наверное. А что значит шурить? Помыло, не готовые. Ошкурю. Почищены? Нет, чешую. Еще вот здесь почистил, вот с поварком здесь, да? Ну, как-то вот так я считаю, что сегодня у нас будет отменный ужин. Немножко не получается с телевидением пока. Антенну крутим, вертим.
кручу-верчу, наколоть хочу. Ничего пока не получается. Ну вот, а это еще один раз доказывает, что рыба к рыбе. Кто говорил, что если взять с собой рыбу, то не клюет? Это чушь полная. Взяли с собой рыбу, и как вы видели, рыба клевала. Так, я вижу, что у нас камера запотевшая, так что дадим ей немножко обсохнуть. Да, пусть она маленько резкости не будет. Потихонечку, потихонечку. Красота. Дело продвигается ближе к ужину. Вон Сергей Витальевич уже вон наготовил целую тарелочку, нажарил уже 2 партейки Где сковороды? Третья пошла. рыбки. Хорюска вот подсолили, просаливается. Сегодня у нас будет рыбный день. И кроме всего этого еще вон рыба привозная. Привезли с собой немножко. И Сереже тоже. Да там есть рыба, там нарезать только побольше. Ну да, вот она. Ага. Ну, покажи там шкуру, там какая-то. Да. Мясо покажи. Шкура вот такая, мясо вот такое. Рыба как рыба. Да, что я показать? Да. А я пошел крутить антенну. Будем что-то... А то... О, глаз надо вырвать или что это? Пусть висит на руку, что он тебе. А, не будет? Завтра пригодится, что ли? Да? Конечно. Ладно. Хлеб у нас есть, осталось еще зрелище. А то народ требует хлеба и зрелищ, как обычно говорят. Все, осталось музыку и все будет окей. Дом уже практически согрелся. Все прекрасно. Ой, да здравствуй, коллежки, мои коллежки. Ой, шонгибан коллежки. Вот хорошо, да, быть машиной. Сломался, и те запчасти поменяли. Да. А вот человеку запчасти почему-то... Да, Нет, кому-то меняли. шаровые опоры поменяли, побежал дальше. И колешки. Шестеренки, там шаровые, там все фигню, мигню. Надо термос на завтра, да, еще? Термос один у нас? Один. Здесь сырую воду со старицы лучше не пить, да? Составится лучше не пить. Ну, пить можно, страху нет. Это только ну, с ну, Камчатки, да? Свечки, потому что... Здесь настоящая вода. Болото. Болото. Вот это? Да. Да, и точно, здесь течения нет. Вообще нет. Вообще нет. Ну что, Сергей Витальевич? Сколько? 2,5 года прошло с берегов-то ролика. С берегов, наверное. Может, даже чуть побольше. Кто не помнит, еще раз гляньте, кто еще не посмотрел этот ролик, обязательно. Вот сейчас ссылочку вот здесь вот оставлю. Сверху запись идет. Вот. Там о чем базар-то был, что это, конечно, далеко. Я, конечно, тяжелый на подъем, да навряд ли это будет. Если Сергей приедет ко мне, это будет замечательно. Я к тебе навряд ли приеду. Блин. Мечты сбываются, оказывается. Блин. Я здесь, я в этой избе. И привет, и теперь уже вот мы передаем вот так вот. Не виртуально, как бы, как говорится, через YouTube канал, который нас познакомил, который нас подружил. YouTube все-таки великая сила, правильно? Да. Все получилось. Значит, надо мечтать, надо хотеть, и это обязательно все получится. Давайте выпьем. Мечты, Это пусть мечты сбываются. все у нас получилось, все хорошо. Друзьям мы не наливаем. А 4-й стопки нету, ёшкин кот. А четвертая стопка, там стопок целая куча на этом самом. Да? Ну, Ну сейчас, секунду тогда. Ничего тогда страшного, сейчас я занесу. А то мы сегодня целый день уже кушаем, а друзья, блин, там наверху, на этом, на мойке, стопочке. мне же потом предъявят. Блин. Скажут, блин, в одну харю пьют, блин, никто не это. Виноват, дурак, исправлюсь. Давайте, друзьям тоже. представляешь? Рыбацкого напитка. По ту сторону экрана. Огромный привет и особое пожелание хочу передать Михаилу Малышеву, который постоянно комментирует, постоянно пишет, помогает каналу, Юрию Кулагину, Ирине Барановой сегодня мушки, да, вот Ирине Да, Барановой. работают. И мушки твои работают на Камчатке. Здорово работает. Даже я на муху сегодня поймал. Мушку-то не потерял? Нет.
висит? Не знаю, потерял, наверное. Первый упал. Ладно. Я забыл про нее, не напомнил. Я зажигалку так забыл, сколько это ковыряется. Ничего страшного. Будем? Пусть мечты сбываются, ребята. Да. Вот это свежак так свежак. Только с луки сразу коротко. Угощайтесь. Сезон 2022-2023 зимний сезон можно считать открытым. Полный Так я еще не открывал. Чтобы вот первая рыбалка зимняя была вот так, об этом можно только мечтать. Саня, наверное, тоже, да? На Камчатке однозначно. Не был. Нет, вот чтобы первая рыбалка зимнего сезона и вот так вот. Ну, по этой рыбе нет. По другой было, а по этой нет. Первая рыбалка зимнего сезона. Чтобы вот такое количество. А я тоже, Гена, первая рыбалка у меня зимний сезон. Я не выезжал Я зимний. говорю, с открытием. Открытием. Ну, было. Щука, окунь. Но это другая совсем рыба. Не, у меня особо... И также дергали щуку. Одну за одной. Только на балансир. А столько же штук? Сколько сегодня? Больше. Сани большие по саням. За раз. Ну, это раз в жизни тоже такое бывает. В Москве, блядь, в реке. Под Москвой, да. А в Москве реки рыбы съедобные вообще, нет? Где не буду говорить. Ну, там есть водоемы хорошие, чистые, где она просто вот прямо пахнет. На платье. Как хариус. Не-не-не-не. А, ну там, да, они деньги берут, но это не платят. Если деньги берут, Да. это уже платник. Нет, это не Как? платник. Потому Как? что я Ну позвонил деньги за везде. что берут? В Вот у нас вот бесплатник. В Росреестр позвонил в управление А за что деньги берут? водных ресурсов. Под крышей. И хотят и берут. Значит, платник? Нет. Ну как нет? Значит, бесплатно. Деньги так просто берут. Вот я там был, я не платил. Другие платят. Только, Не мне, знаю. только мне сказали, что мы тебе машину захреначим, а еще что-нибудь, еще что-нибудь. Ну, давайте. Я позвонил везде, все, их не Волжская этим в бассейне их нету, нигде не зарегистрировано, ничего вообще. Просто хотят они собирать деньги, они их собирают. А если я проверил везде, если их нету, почему я должен платить никому? Во-первых, они щуку там не зарыбляют, ничего не делают. Это водоем, он просто, как сказать, И крупная щука там. ну, для 8 килограмм. Нифига себе. Максимально на 8. Ребята ловили, у меня друзья на 8 ловили. Я самую большую там поймал, может, килограмм на 1,5-2. А так, стабильная. Где на вас щуки как зром выпадает? Здоровенные. Ну, самую крупную на Печоре, именно на реке, я ловил 7 килограмм. Попала на маленького налимчика. Это А, где-то ты в 14 Я году. на лимчик и на лимчик попадает, и щука попадает. Вот, можно сказать, это первый видеоролик на Ютубе. Я тогда вообще, не понимая ни о каком канале, ничего. Ютуб. Просто выложил, да? Просто выложил ролик. Но в 17 году, когда 13 ноября создал канал, можно было создать другой аккаунт или другую электронку или что. Я опять же без задней мысли там создать канал, создаю название канала. Думал там, придумал там эмблему канала, придумал там, нарисовал там, еще что-то рисовал, туфтил, бац, ролик выложил. О канале читаю, дата рождения канала 14 год. Да и хера ли, думаю, 14, я его 13 ноября 17 года. А видать, вот с первых роликов, что было, Застряла. так и в голове. пошло. Так и Так и пошло. пошло. Нет, не у меня застряло в голове, а
с моего аккаунта, получается, пошел первый ролик, это и есть день рождения канала. 2 ролика было, вот они 2 ролика висело, ну, коротенькие такие. Но он уже недавно у нас же был. День рождения, так 5 лет. 13 ноября. Тут мы У сына день рождения 12-го, а у тебя 13-го. встретил Ромку, погуляли, второй день поставили машину, не машину, а как ее, застраховали. За 16 тысяч, что я тебе говорил. Застраховали. И 3-й день приготовились, я выехал. 3 дня только на все про все. Как вам, Сергей Ильич, как вам блюдо? Да подгонила маленько, ребят, ну ничего, серьезно. Масло подгонила маленько, что-то как-то, ну, а так ничего. Отлично. Это Это Микижа. Микижа. Мгм. Она и в соленом, и в жареном виде вкусная, да, получается? Да. А вот если... А самое вкусное с нее какие пельмени, какие котлеты. И уху нельзя. С нее котлеты, уха с нее не важна. А котлеты это надо с костей убрать или с костями вместе? Нет, Нет, через мясорубку. нет. Как пласт, как вот ты пластаешь, вот, Как вот, филе вот, делаешь? вот это, Ну. вот красное. Она же так же, пласт, развалил, хребет вырезал. И потом даже куску со шкуры снимаешь и мясорубку. И ничего не добавлять надо пельмени больше? Нет. Да, Мясо. лук, там можно чесночок, можно лук и маленько картошечки. Сало. Можно сало, можно добавлять, можно не добавлять. Вот. Картошечки обязательно немножко, блядь. Ну, почистил лук, картошечка, ну, соль, перец, яичко и молоко. Хлеб ни в коем разе. Хлеб, котлеты рыбные, я вот смотрю, у всех хлеб, щуку хлеб. Это что это за котлеты? Ты что? Вот картошечку маленько, она перемалываешь, то есть, когда ты можешь, хлеба, картошки, ну там, допустим, ну, такую чашку, допустим, рыбы, там, да, там, ну, 4 картошинки чистишь, там, пару луковиц, там, 3 луковицы, чеснок, не, ну, как на любителя, я не люблю чесноков, лук, допустим, там это все пожаришь, 2 яйца, шлеп и молоко. И замешиваешь. Чем больше туда вмесишь молока, тем будет тебе пышнее и сочнее и вкуснее котлеты. И вот умесишь, молоко добавляешь, месишь, и месишь, чтобы вот от миски фарш так жоп, он отлипает, просто отпадает, знаешь что? Знаешь, что он отпадает. Такой, и такой бум, он такой, как у бабы титька. Консистенция становится. Значит вкусно. Нет, ну, что-то говорят, красная, ну такая зажалка. И это такой, раз, он такой. И котлеты. Ну, реально сделать. Обалдеть. Вот с Микижи котлеты это обалденно. Хлеба ни в коем разе, это хоть все испортит. Голец не то, да? Голец котлеты обалденные. Тоже, да? Но А жареный такой же? чуть-чуть уступает. Тоже хороший, вкусный, но Микижа, она как-то понежнее. Понежнее. Ну, зато уха Голову мы сырым ели у этой Микижи вчера? Нет, мы ели мелко. Ну. Нет. Как там вот мясо чье вот лежит, вот порезанное. Ну, у того голову ели. Кстати, Вот. Хвост мне еще нравится, обжаренный вот так вот. Так он сгорел я в легке. еду. Нерка. Вот я люблю сюда хоть. Чуть-чуть. Чуть-чуть подгорел, правда, но Ну, он вкусный. Ну, у вас, я не знаю почему, хвосты маленькие. Вроде бы и течение большое тоже, да, надо работать хвостом. А хвосты маленькие. не знаю, Микижа хороший хвост большой. Не такой, как в Москве, там вообще хвоста нету. И мелкий костей нет, вот что, красота, да? Вообще ничего нет. Средняя косточка, считай, и все. Да. Упадет сейчас. Она просто разваливается вся свежая, когда просто с Гаспунки. хвостиком бьет. Ну, Что не вообще, кушаешь? Почему не ем? Я уже в третью головку даю. Главка вкусная, обалдеть. А, Вот она. Похрустеть. неужели кому-то может надо... Кто-то не ест жареную рыбу, там, соленую. Не знаю. Я повторюсь, не устану повторять, рыбу могу есть каждый день, 3 раза в день.
Я тоже люблю. А такую вкусную рыбу, свежую, я могу есть и 8 раз в день. Нет, ну неплохая рыбка, да, Гер? Обалденная. Поберешь, удовольствие получаешь при вываживании. Это вот удары, вот это все, вес, Мгм. сопротивление, Мгм. красота. Во-вторых, она вкусная, обалденно вкусная, блин. И без костей еще, блин. Да. Он такого вкуса, как у вас такая рыба здесь. Да? Ну, правильно. Я боюсь, что я больше не смогу ездить на ту рыбу. Больше ловить и есть. Там ее комбикормом выращивают, а тут она питается Это она натуральным. дикая рыба, она Я настоящая. теперь понимаю, что не смогу. И что мы ели, я понимаю. Не, печорская рыба вкусная. Даже ясь, которого многие вот такие вот. Да ну и сорная рыба. Язь очень вкусная рыба. Просто ее надо уметь приготовить. Те же ребрышки вот так вот пожарить. Обалденная рыба. Мгм. Мелких костей нету. Ребрышки пожарил, а остальное филе вырезал, перекрутил, вот те котлеты. Обалденные котлеты. Язь соленый, вкусный. Соленый, копченый, вяленый, вкусный, блин. Просто не хотят возиться. Фу. А мы язе вот не водим, сига берем, язей выкидываем. Это бона, русский говоря, по-русски говоря. Не, ну если крупные смотри, такие у тебя вот тачишь, такие хорошие, если ези такие. Ну, Ну такой на карася похож какой-то такой. Как на карася такой похож. Ну, максимальный стороны. размер что-то кило 200, кило 300 у меня. Хотя говорят и 2 килограмма, и 2,5. И вот где-то на обитом или бывает в Сибири, там говорят до 3 килограмм, не знаю. Есть Ну, на жереха похож. Нет, жерех серебристый, а я желтый какой-то. Как Я кажется. потому по Жереха я ловил и на как, Амуре. и как борется. На Амуре. Я с ума Ну схожу. костлявый, его есть и сдохнешь. Да. Я его раз, как встряла вот здесь, вот, да, привыкли будет кушать, я кусанул, вот она открылась косточка, мне больницы вытаскивали, блядь, если бы я их и не ел нифига. Их есть нельзя. меня Ромка Ни чебака, блядь, ни вот это как чебак или как вот там этот, как называется? Чебак или как вот это? Лещ? Нет. Ну, серебристый такой, как селедка такой, как у вас там плавает. Чебак или как? А, это Плотва. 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 Как кушать там, блядь, это не кости там, я не знаю, блядь, как, я не знаю, как кушать ее. вяленым более-менее. А сырым, да. В Якутии, Жарить его точно не надо. в Якутии сорога Вот. называется. Я этого, как ты говоришь, этого вот, жереха. Пожарил. Ну, его в Хамадамуне поймали студентами, как привыкли жарить рыбу. Порезал ножа или такой, ходять, Там со спины вообще нельзя. и туда, и сюда, и слезы, и сопли воткнулась, идет. Скорую помощь вызывали, блин, вот эту коску втаскивали туда, бля. Мне Рома 3 Она раза. тоненькая, воткнулась, и никак, и, блядь, щекотит, невозможно, блядь, не проглотить, не выдохнуть. Мы Ромке тоже 3 раза скорую помощь вызывали. Я от язей кость. Я говорю, не жарьте больше язей никогда. У Налима тоже мелких костей нету. У него позвоночник и крупные Там кости. ничего нет. белое мясо. Так же, как здесь, да? Только мясо белое. Когда жаришь, идеально белое такое мясо получается. Ну что, давайте по маленькой, да что? Так, давно пора, блядь. Да. Особо обычно между первой и второй, Промежуток небольшой. а мы тут это заболтались, понимаете ли. Давай. Ой, как хорошо. Как хорошо. И вроде я понимаю, Всего доброго, что ребята, всем здоровья. и понимаю, Всем благ. что это край земли, что это долго летел, долго ехал и все такое. А вот сейчас сидим, ну будто сел на машине, там 100 километров проехал. Ну, чуйка такая, что будто, блин, рядом где-то вот так вот. Ну. Я уже, знаешь, то расстояние, получается, сгладило, потому что уже прошло вот 2 дня, получается, пока готовились Ну да. туда-сюда, пока ехали. Пока там в городе побыли, тудым-сюдым. И действительно, берега сближаются. Сближается. И сегодняшний день, который прошел, Впечатлений море. Если было все в прямом эфире, друзья, сколько осталось за кадром, ладно, об этом история умалчивает. да. Ощущение, конечно, фантастическое.
Фантастически. Есть с чем сравнивать. Мне лично. Единственное, что вот мне как-то вода маленькая, блядь, и люминцеватая. Хотя удары были, да? Вы. У меня 4 раза что-то звезде, 4 было хороших удара, но не потек. Там трасса очень Шикарный, большая, а у нас Шикарный, блядь. Так, тык. Сход. на себя даже не можешь вообще ничего. Ага, понять не могу. Ну, у меня разик что-то вроде тоже серьезно так было. Палку чуть даже мою с рук не вырвало уже. А у меня Хотя я уже крепко держу. Если надо крепко держать удочку у нас. Оставлять на льду удочки точно нельзя. Вот, на удочку где оставил блесну, оставил блесну в воде, и сейчас удочки у тебя нет уже, все. Пока ты там туда-сюда пошел, там Отвернулся. пописил, удочки нету, все. Это стопудово. У меня Харюс-то украл удочку там у нас. Вижу, эч, бульк. Потому что лед был шершавый уже, на последний лед. Снега было мало. Я так лед собрал, палку поставил, пошли костер, скипятили кипяток, бич-пакетиков заварили, Сделали, тут по да. 50 капель, все такое. на И что-то вроде бы нет, там, ну вставные поставили там на парыша или червя, не помню уже. Эти-то А где вы опарыши бьете? продают, покупаем, 40 рублей пачка. Нас не продают. Бери, не хочу. 40 рублей вот такая Я упаковка. опарыши не продают. Червь есть, опарыш есть, мотыль есть, все есть. Не, у нас черви появились вроде бы, но мотыля нет, видать, мотыля сложнее сохранить. В сибирских регионах этого продают, как его называют. Я рыбу жарил под себя. Я люблю такую хрустящую, засушенную рыбу. Кто-то любит, может, сочную, а я жарил как под себя, так что я не знаю, как вам рыба на вкус. Нормально, вкусно. Ладно, не будем, друзья, задерживать время наше и ваше. Первый день заезда он всегда тяжелый, но, как мы видели все, он сегодня получился и продуктивный, немножко так относительно. Я думаю, будет день, будет пища, завтра второй день. Надеемся на хорошие поклевки, будут новые места. Сегодня мы их проезжали уже, места на данный момент не обловлены, если завтра никого там не будет. Так что до новых встреч на канале Комирыбак, на канале Сергей Река Камчатка и на канале Александра Рыбалкомания Рыбалка и Мания природа. и природа. Так что заходим на наш канал, друзья, смотрим, любуемся. Камчатским приветом. Мы не прощаемся. До завтра, друзья.